Что за фигня происходит у нас сегодня в PKXD? Решила поиграть. Я решила повторить баг у Жрачки ТВ. Ну, есть такой канал, и типа что-то немножко... Не повезло, не повезло. Я что-то не поняла немножко. Прикольно. Я ничего не могу делать. Вот так нормально, а потом такая же фигня происходит. Я создала молнию в PKXD чек. О! Ну тут найс, я вообще на голове хожу. То есть я даже не даже, ну, блин, я кверх ногами хожу. Типа никого это не напрягает. Все нормально. Супер просто. Все найс. Сейчас я хочу какую-нибудь фотку тупенькую удалить и вот это вот. Господи мои. Вот. Так. Так, это не будем удалять. Это ёшки-матрёшки. Нет, никого это не смущает, ни капельки, это нормальные люди. Я в PKXD, все найс. О, господи, что происходит? Не понимаю, что происходит. Помогите, пожалуйста. Заберите меня в дурку, что ли. Все, давайте, пока. Если что, потом скажу вам, что случилось. Но сегодня, наверное, будет видео про баг этот, так что ждем. У меня, короче, микрофон придет сегодня, и будем его пробовать. Главное, чтобы работал. Ладно, друзья, всем пока.